нота. Здравствуйте, нотки! Давайте отправимся в путешествие, чтобы встретить друзей и послушать громкие и тихие звуки. Это котенок. Он мяучит тихо-тихо. Может быть, он хочет немного молока? Ух ты! Теперь он мяучит так громко! Громко! Вы слышали этот громкий звук? Телевизор звучит очень громко. Громко. Давайте сделаем потише. Замечательно. Теперь телевизор звучит тихо. Тихо. О, а вот и мистер Барабан. Мистер Барабан сегодня играет очень тихо. Тихо. Мистер Барабан, вы можете сыграть нам что-нибудь громко? Это было замечательное путешествие под названием «Тихо и громко». Нам было так весело.